Добрый день! Сегодня у нас про петушка. Петушок, петушок, золотой гребешок, масляноголовушка, шелковобородушка, что ты рано встаешь, голосисто поешь, Ване спать не даешь. Смотрите, петушок утром встал, закукарекал и Ванечку разбудил. Ваня проснулся. А следующее про травку. Травка-муравку. Муравка со сна поднялась, птица-синица за зерно взялась, зайка за капусту, мышка за корочку, ребятки за молоко. Видите, у каждого своя любимая еда. Всего вам доброго и до новой встречи. До свидания.